Она хотела наказания и пролилась на землю кровь без суеты и покаяния. Она отринула любовь. Она в пылу безумной злобы, гордыни, яростных страстей хотела кары, боли, чтобы он расплатился перед ней, чтоб расплатился за надежды, за ожидание стольких лет, за то, что был волшебно нежным и подарил любовный свет. Она хотела покаянно простить его у алтаря за муку страшного обмана, за то, что все напрасно, зря. Она была готова рядом потом, безжизненной упасть. Но все, потом. Сейчас досада. Ее слепила злая страсть. Дуэльный выстрел. Воля Бога. Она почти отомщена. Но смерть застыла на пороге. И он живой. Она жива. Как вы могли в бессильной злобе и не надеясь на ответ, в порыве, яростном ознобе, она ему кричала: «Нет, я не прощу вас, и не ждите, уж лучше смерть, чем пустота». Он отступил. Что ж, уходите. Любовью плакали глаза. Он уступил. Она дороже. Она увидела всю боль. Но пусть и он страдает тоже. Пусть полыхает в ране соль. Она добьется страшной кары. Она решит, когда и как. Пусть боль закончится ударом. И пусть за всем бескрайний мрак. Пусть испытает он потерю, как испытала все она у алтаря за черной дверью. Она другому отдана. Пусть не закончено венчанье, и пусть одернута рука, но роковое наказание уж подготовила судьба.